Василий, добрый день. В общем, смотрите, вот сейчас насос работает ваш замечательно. Давление 5 атмосфер. Длина шлангов примерно по 300 метров. То есть вот где зеленый прицеп, от него еще 50 метров идет. Возле белой машины. Вот. Пушка стоит наверху, сопло самое большое стоит. Ширина полива там 48 метров идет. Вот. Этот барабан, который идет, 480 метров, 90 труба. Бьет неплохо. Вот сейчас пойду покажу вам мотор.